Усі, ми, ми, дівчата, активно готуємося до святкування нового року, і це стосується не лише святкового столу, а й нашої зовнішності. І сьогодні з Валентиною Янченко ми будемо готуватися до новорічного свята, до нового року і будемо творити новорічний макіяж. Доброго ранку! Доброго утро. Сьогодні ми будемо робити вечірній макіяж новогодній, святковий, щоб кожна жінка, та дівчинка в цю сказочну ніч виглядала на всі 100%. З чого ми будемо починати? Мы начинаем наш макияж с увлажнения кожи. Напитываем нашу кожу питательным кремом увлажняющим, чтобы тональный крем ложился максимально ровно, естественно. Не забываем про шею. Она есть с продолжением нашего лица, макияжа, чтобы не было переходов в цвете. Следующий наш этап – нанесение тонального крема на лицо. Легкими движениями вбиваем тональный крем, растушевываем. Плавно выводим тон, так как цвет шеи у нас всегда отличается от цвета лица. Также не забываем за ушки. Следующий этап ⁇ консилер под глазки. Берем кисточку поменьше. Так, берем консилер. Прорабатываем зону под глазками. Пройдемся по подвижному веку базой под тени. Так, закрываем глазки. Теперь начинаем красить. Я сегодня буду использовать Тинты. Вот. Это такой более самый новый продукт. Он жирный, это не сухая тень. Он у нас будет служить как подложкой под сухую тень, как и плотной, плотным цветом. Возьмем вот такой вот красивый цвет. Начинаем наносить его от уголков глаза. Берем следующий цвет и плавно втушевываем его с видного в бронзовый. А берем более светлый тон и внутри уголков глаза высветляем более светлым. Берем теперь сухие тени и закрепляем нашу текстуру сухой тени. Берем теперь черные тени и выделяем глубину глазом. Вот таким вот образом. Смотри наверх. Следующий этап. Мы тебе нарисуем каял черным цветом выделим сверху стрелочку тоже черным цветом и глазки наши станут еще более выразительными романтичными и красивыми для этого мы используем гелевую подводку водостойкую она хорошо держится и прорисовываем стрелочку мы нарисовали стрелочки